Максим. Нет. Что? А что ты хочешь? Что хочу? Вообще в жизни. Ты думал? нет. -нет. А помечтать? А? А помечтать? Ну, да не знаю. А что ты любишь делать? Ничего. Дальше. А первое не знаешь? Все на месте, все участники. Любовь ваши. Здравствуйте, дорогие гости, коллеги, ученики. Сегодня в этот чудесный весенний день мы начинаем концерт, посвященный Дню работников культуры. Итак, начинаем наш концерт. Левченко Анастасия, старшая Нулевка, прошу Краялю. Культурно-культурно. Повернулась, а Так, головкой. Вот. Все, садись за инструмент. Приго... Нет, приготовила ручки красиво. Ну красивенько ручки приготовила. Кисть выше и здесь тоже. Ну давай, курицу. Я же тебе просила легато играть. Ты забыла здесь? Сыграй левой рукой. Ми бемоль. Ми до. Еще. Снова опереться. Просто, когда молодой человек объясняется в любви, он одну фразу сказал, а потом еще сказал, а потом еще сказал. Не может молчать чтобы просто. Поняли, чтобы его поняли, чтобы ему поверили. Правильно? Поэтому здесь вот такой момент очень насыщенный эмоционально. Давай еще раз сыграем сюда. Та, Куди ти хочеш йти на танці чи на музику, то я відповіла, що я хочу на танці. А мама мене записала і туди, і туди. Це зовсім інша історія, бо мама мені сказала тільки, що вона тебе спитала і сказала, я нікуди не хочу. Так? <гум> ну взагалі спочатку так і було, що вона спитала, я нікуди не хочу. І вона каже, вибирай, а то запишу і туди, і туди. Ну, я сказала, ну добре, танці. А вона мене і туди, і туди, записала. А ще каже, що я. <гум> Що не брехала. Ні, не брехала. ще Ти ходив на танці з лінчуком, це не б тобі не було. З чим ти порадуєш? Починай. Так, подожди, чуть, чи далі, сядь спинку ровненько, ножки до педалі, починай, дитиньке, пожити. Вони думають, що це, це як захоче дитина, але дитина взагалі нічого не хоче. Їй треба припрошувати. Припрошувати, стимулювати, заставляти, щоб потім вийшло щось, з чого вона буде мати користь або задоволення. Ви це в музикальну школу? Да ты хороший, не фиди. Слезы у него лучше всего нравится, потому что там наклейки, конфетки. Ну что, Максим, привет. Не ходил на сальфетжио, вот, да? Ну а как же так? Значит, на картошечку. Да. Нагрела? -а -а. Да. Ты что, Так и что ты поработать? Ну, а? я сходил. Ну, сходила один раз, а вона тобі що оцінку поставиться, та що ти один раз ходи зарі? Ну ні. Ну і що буде? Ти не переходиш в цьому клас? Переходжу, якщо, якщо вивчу там тем. А чого так? Що? Тому. Тому що. Тому що що? А ти теж коли пішла, а потім, значить, уже коли не захотіла? Вже коли не захотіла, то ми з тобою домовилися. Ми вклали джентльменську воду. Якщо ти пам'ятаєш, mm -mm. що я не буду питати тебе, як ти граєш, де ти граєш, скільки ти граєш. Але ти закінчиш школу, принесеш мені. А про закінчення музичної школи. Це була історія з другою вчителькою, яка тебе лякала. Uh -huh. І ти якось я не піду в школу, я вночаю, та і давай воювати. І там і та... Я хочу це піаніно, Я кажу, бий, і ти його ногами руками, uh -huh. я, хоч... я кажу, чого ти так злишся? Бо вона, вона, вона. Я говорю, хто вона? Вона Медуза Гергона. Uh -huh. Я кажу, ну то ти їй скажи, що вона Медуза Гергона. Як я ей скажу, скажу, вот так вот и скажи, а ты, значит, кажешь, ну як же ей так я скажу, и як же музыка. вот еще два раза оно играется. Левая играет. У нас это главная нота, а то все. Я помню, Там, мне -то не поняла, что руки трясилась, у меня, знаю, сильно тряселось. Зіліна Дмитрівна, я досі пам'ятаю, що якось і були такі епізоди, чи не знаю, чи мені здається, що, я, що вона якось пару разів і ну, так могла вдарити по рукам, ну щось таке за злості. Ну так, що типу, виходила Боже, з себе. Ну, було я такі... сиділа, я бачила Катя. Я бачила, я бачила як вона крикне і ти так раз під кришку. <ганіла> Знаешь какой ты? Какой? Ты об этом думал? Или нет. это точно. Это потому что мама так сказала? Нет, это потому что я знаю, что я А ты хочешь как-то это исправить? Ну, вообще да. И что ты думаешь об этом делать? Ничего пока. Мы поменялись ствую два. Двух. Викладачів, так. Викладачів, да. З першою в нас просто не склалися. В мене не склалися стосунки в першу чергу. Вона, в принципі, була для тебе непогана, вона хвалила там. Може, не дуже рухалися, але все-таки. А з другою в тебе теж не складалася, бо вона була дуже така базарна баба. Вона дуже емоційно реагувала на все. І ти боялася її. І я бачила, що ти боїшся. І ми вдвох просили Бог, щоб він десь її послав інше місто. Він Послав Черкаси. І він послав її в Черкаси до дітей. Так? Було таке. І от тоді прийшла Маргарита Василь. Так, хорошо, а следующа п'єска какая? Адажа. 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 Ну, пожалуйста. У <му> мене очень много учнів эту ту Сначала еще раз чуть спокойней. До, до, ми, до, ля, ля. снять. Ре, спешишь, не надо спешить. Ре, до, ми, ми, дыхание. Взлетает ручка, дышит, дышит. А, ля, ля, ми, нежно. Ре, ду ми, спокойненько, ля, ля. А я ще пам'ятаю історію, що я згадувала часто, як я перший раз сама на музику їздила і сіла на той тролейбус, ну, який на в сто сторону. Коли в тебе буде екзамен казала? 22-го? Да. 22-го последний экзамен? Да. И что, подготовишься? Ну. Может быть. Что думаешь, не подготовиться, и не перейти в следующий класс? эту строчку. Но ну, дети маленькие учат одну строчку, пускай играют, но они ее играют грамотно, а у тебя что, все вверх ногами. Ну как можно так вот готовиться к экзамену? Как ты собираешься перейти в седьмой класс, я не представляю. Дальше идем. Пауза, дальше ми. Пауза, пауза, дальше пятый, третий. Фаля И секунда, да, дальше. Да, дальше фа, ре. Да, пятый, третий, детонька. Ну, сам сыграй. Ми и пятый, ля. Дальше слышим. Мощные аккорды, пожалуйста. Давай, показывай мощь. О. Ну и что ты? Ну, ты же не те ноты играешь совершенно. А Катя, он совершенно никуда не, не готовится. Вот Ну, чи, чи воно твоє, чи воно не твоє, бо діти всі опираються, діти всі не хочуть вчитися. То було якось один раз, наша кішка згубилася. От. І ти сиділа за піаніно, орала і плакала. І тут я зрозуміла, що все-таки в якомусь сенсі ну, є відчуття, да? От відчуття виразу себе через музику, через звуки. <Слыш> Смотри, как играет. Ой, уже расстроен, да, Трофим? Ну, я, конечно, да, да. Целунная соната Максима Бетховену, правильно? А профессионал? А я сумму, не я сыграю профессионал. Не-не-не, посмотрим. Кто, кто лучше? Кто, кто лучше? Я тогда, я сейчас или Максим теперь? Да, да. Да. Мы будем играть профессионала. Прекрасно играть. Угу. Способный мальчик, но ничего не делает абсолютно. Хотите на второй год, давайте оставлять на второй год. Ну это вы с мамой говорили об этом, Максим. Шо? Про второй год. Ну, повторно ты хочешь остаться, чтобы только заниматься? А? Нет. Нет. Угу. Закончишь школу в следующем году? Угу. Мне кажется, это лучший вариант. Угу. Катя. Пусть он больше тогда, у него школа, он пускай бы занимается. Какое будущее он себе планирует вообще? Какое ты будущее себе планируешь, а? Сейчас, подожди. Какое будущее? Я хотела спросить, у меня есть один мальчик, который нам прослушать. Хорошо. Хорошо, только вот Хорошо? Хорошо. Да ты же даже не доиграл. И что и вариации стены играют. Слышь, как должно звучать? Жалко-то так, я школу с удовольствием закончила. Главное, мне туда не нравилось ходить, но просто в конце концов я все-таки закончила ее с удовольствием. И последний год даже просто так отходила, когда уже закончила. Просто так. Максим, ну пора что-то делать уже, а не просто сидеть и ничего больше не делать. Ну как, врать людям, что ты ходишь на сальфеджио, не заниматься по музыке, чтобы такие оценки получать. Ты же не сдал этот экзамен. Надо что-то решать. Ну вот и все. Поэтому нужно сделать скромную программу и с проститься на какое-то время. Если ты закончишь, ты всегда можешь к нему вернуться. Фортепиано же у тебя есть, правильно? Если ты захочешь, ты способный парень, вот, грамотный, но ты можешь прочитать. И, пожалуйста, захочешь, ты все можешь выучить. Можешь все-таки вот в седьмой классе выучить. В седьмой нет. Надо заниматься. Надо с Эльмирой Георгиевной говорить. В седьмой. А тебе жалко бросать музыку, да? Хорошо, пошла на переговоры. Такого замечательного завуча нигде нет. Ясно? В седьмой идешь. Дай лапу. Ну, все, Максим. Только это же понимаешь, Но что это значит, значит вот Максим. Вот с таким результатом. Ну понятно, с какими. Понятно? Ну да. Ну все, согласны эти ребята? Что, Максим, ты должен сказать? Давай. Скажи мне. Давай дневник свой напишу уже. Или лучше уже не писать. Все, маме скажете, хорошо? Да, хорошо. Перевожу я его, ладно. Максим, только что ты понимаешь, что это значит. Понимаешь? Ну, человеком. Катя, а ты помоги ему. Ну, ну, помоги, позанимайся с ним немножечко. То есть такая способная у меня была девочка. Нет, ну то, то була ж учениця, а сейчас же ты взрослый человек. Я дійсно вважаю, що я зробила правильно. Як би я не забрала цей час у вас там від малювання, наприклад. Ну, это ж моя жизнь. Правильно. То хто должен будет решать, по мою життя? только Бог, который тоже, наверное, сказал, что к нам вмешиваться не будет. Ну, смотри. Ладно, ну пока. Пока. Иди. Да.